Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось... Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать.
ты, черт возьми! Будь ты проклят! Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Нужно поскорее найти выход. Нога! Что за шум? Нужно вернуть. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нога! А что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нога! Что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. А, нет! Ты что там шумишь? Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был?
Ну, вроде все на месте. Нога! Что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Сейчас не лучшее время, чтобы включать компрессор. А ну, живо открывай дверь! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места.